Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Today we are celebrating the Govardhan Puja. Сегодня мы празднуем Говардхана Пуджу. It is a tradition Srila Prabhupada introduced in our society for Krishna consciousness. Это та традиция, которую Шрила Прабхупада привнес в наше движение сознания Кришны. It's being celebrated all over the world. Этот праздник отмечается по всему миру. In so many different countries. Во многих странах. Cities. Городах. Even in Africa. Даже в Африке. Right now they are celebrating Govardhan Puja. В данный момент они празднуют Говардхана Пуджа. Even in China. Даже в Китае. In Tokyo, Japan. В Токио, в Японии. In Finland. В Финляндии. Sweden. Швеции. So many different countries. Стольких многих странах. They all celebrating this particular pastime of the Lord. Все проводят праздник, посвященный этой игре Господа. And this Govardhan Puja pastime is very important because Lord Krishna wanted to take advantage to intimately associate with his devotees. Вот это празднование Говардхана Пуджи очень важно, поскольку благодаря этому Господь Кришна хотел. Он хотел этим воспользоваться, чтобы более близко пообщаться со своими преданными. This is one of the main reasons why Lord Krishna performed this particular pastime. Это одна из важных причин, почему Господь Кришна решил устроить эту игру. Because usually Lord Krishna's pastime in Vrindavan take place, his pastimes, they take place in different locations. Поскольку разные игры Господа Кришны во Вриндаване происходят в разных местах. With particular selected devotees, associates of the Lord. С определенными избранными преданными Господа. Like take for example the Rasa Lila dance. Возьмем для примера танец Раса Лила. This pastime Lord Krishna performed with the selected gopis. Вот эту лилу Господь Кришна проводит с избранными гопи. Then there are so many other pastimes. Затем существует много других игр. And again, Lord Krishna selected particular associates. He performed these particular pastimes with. И затем Господь Кришна проводит другие игры, где также участвуют другие избранные преданные. However, the Govardhan Puja pastime now. Lord Krishna arranged that all the inhabitants of Vrindavan could participate in that particular pastime. Но в этой игре Говардхана Пуджа Господь Кришна устроил так, что в ней принимали участие все жители Вриндавана. Because Lord Indra, the inhabitants of Vrindavan, the elderly cowherd men, they prepared Indra Puja, a gigantic sacrifice, fire sacrifice, to please Lord Indra. Поскольку жители Вриндавана, старшие пастухи Вриндавана, они подготовили огромное огненное жертвоприношение, чтобы удовлетворить Господа Индру. And this used to be the tradition. И такова была традиция. But somehow, Krishna being a child, began to point out that such a sacrifice is not really necessary. Но Кришна, когда он был маленьким мальчиком, он стал указывать на то, что в действительности в этом нет необходимости. Of course, Lord Krishna, being a child, did not want to
pass over the necessary etiquette. С другой стороны, хотя Кришна был маленьким ребенком, он не хотел нарушать существующий этикет. Children should always respect elders. Дети всегда должны уважать старших. Especially one's father, mother, parents. Особенно своих родителей, мать, отца. It's part of the Krishna conscious culture, Vedic culture. They should always be respected. Вот в ведической культуре, в сознании Кришны мы должны всегда уважать. So rather, small Krishna began to inquire from his father Nanda Maharaj. И тогда маленький Кришна, он просто начал задавать вопросы своему отцу Нанда Махараджа. So what preparations are you doing? А к чему вы готовитесь? What is it meant for? Для чего это предназначено? What is the result? Каков будет результат этого? And for whom is it meant? И для кого это предназначено? Nanda Maharaj, of course, he thought, small child, what can he understand? Nanda Maharaj, конечно же, подумал, ну, он же маленький ребенок, что он сможет понять? So he just wanted to give some quick, basic replies. И он хотел просто отделаться какими-то краткими ответами. But baby Krishna insisted to be instructed about the integral details. Но этот маленький Кришна стал настаивать своими вопросами, желая узнать очень много тонкостей этого всего. And his questions were surprisingly intelligent. И его вопросы, на удивление, были очень разумные. So Nanda Maharaj and the other elderly cowherd boys, they did not expect such a reply, conversation from such a small child. Но Нанда Махарадж и другие старшие пастухи совершенно не ожидали таких вопросов от такого маленького ребенка. And Lord Krishna gave so many different reasons why it was not really necessary to perform this particular sacrifice. И маленький Кришна привел очень много очень серьезных аргументов, почему не нужно совершать это жертвоприношение. And Lord Krishna, he resorted to the Kama Mimamsa philosophy. И Господь Кришна, он стал в своих словах опираться на философию Карма Мимамсы, which is a sort of atheistic philosophy, которая является разновидностью атеистической философии. And which explains that we simply have to perform our duties. Которая, в частности, объясняет, что нам нужно просто выполнять свои предписанные обязанности according to the laws of karma. В соответствии с законами кармы. If we perform good activities, we will get good results. Будем делать хорошие дела, получим хорошие плоды. And even if there would be something like a God, then he also has to apply to these laws of karma. И даже если существует какой-то Бог, но ему тоже, на самом деле, требуется соблюдать эти же законы кармы. The Vaishnava Acharyas explain that Lord Krishna took to that philosophy. И Вайшнавские Ачарьи объясняют, что Господь Кришна стал как-то пропагандировать эту философию. So that he did not have to reveal himself as the Supreme Lord. С тем, чтобы не проявлять себя как Верховного Господа. So that he could perform his human-like activities as a child. Чтобы он смог бы проявить свои детские игры в человеческом облике. But Krishna's words were so convincing. Но слова Кришны были такими убедительными. It's not difficult to understand why. Совершенно несложно понять, почему это. Krishna wants to convince someone, he knows how to do it. Что если Кришна пожелает кого-то убедить, он знает, как это сделать. Even as a child. Даже если он ребенок. So gradually, Nanda Maharaj, all the other cowherd men, the elderly, they became more and more convinced. И естественно, Нанда Махарадж и другие старшие пастухи постепенно были все больше и больше убеждены этим. And then especially Lord Krishna's friends, yes. The cowherd boys, the gopas, they became very fired up. И особенно друзья Кришны, мальчики-пастушки, они вообще так загорелись этим. Yes, let us not perform this worship, but rather we just go to Govardhan. Да, зачем выполнять это поклонение? Давайте просто отправимся к Говардхану, будем ему поклоняться. Because Krishna explained
that the Govardhan Hill supplies all the necessities we need. Кришна объяснял, что Говардхан, он обеспечивает нас всеми необходимыми вещами в жизни. Fresh water, fresh fruits. Свежей водой, свежими фруктами. Everything. Всем необходимым. Even jewels. Даже драгоценностями. Valuable stones. Ценными камнями. Everything has been provided. Дается все. So let us just worship Govardhan. Поэтому давайте просто будем поклоняться Говардхану and the cows, и коровам, and then everything will be wonderful. И все будет прекрасно. So they, took to that decision. И они приняли такое решение. And of course, meanwhile, as you can imagine, Lord Indra, he became very, very disturbed. А тем временем это очень обеспокоило Господа Индру. What is happening? Что происходит? Every year I'm being worshipped by the Indra Puja. Каждый год мне поклоняются, проводя Индра Пуджу. And this time, just because of some small talkative child, they changed direction. А в этот раз из-за какого-то болтливого маленького ребенка они поменяли все свое направление. This cannot be tolerated. Нет, это нельзя вытерпеть. This is also important. I just would like to share with you. Это также важно, я хочу с вами поделиться некоторыми цитатами. Because Lord Indra, he used these insulting and harsh words. Поскольку Господь Индра использовал такие какие-то оскорбительные слова. And Vaishnava acharyas, they immediately commented on those words. Вайшнавские ачарьи тут же прокомментировали эти слова. Explaining that actually these words glorify Krishna. Что в действительности эти слова прославляют Господа Кришну. Like Vachalam. Vachalam means very talkative. Как, например, Vachalam, то есть очень болтливый. So they explain, yes, Vachalam exactly refers to Krishna. Они говорят, Vachalam, да, это слово как раз и указывает на Кришну. Because his words are the source of all the revealed scriptures. Поскольку его слова являются источником всех богооткровенных писаний. So we don't mind that Lord Krishna is talkative. Поэтому мы и не возражаем, что Господь Кришна, он болтлив, разговорчив. Because every word is the source of transcendental knowledge. Поскольку каждое слово является источником трансцендентного знания. And Balisham, he's just a small child. А слово Balisham, то есть что он просто маленький ребенок. Yes, because small children, they're not pretending anything. They're very straightforward, very honest. Да, это так и есть, поскольку маленькие дети, они никогда не строят что-то из себя. В их поведении всегда проявляется прямолинейность, то есть что есть, то они выражают. Krishna is always eternally free from pretension, just like a child. И как ребенок, Господь Кришна всегда свободен от любых притворств или подражания. Like children, if you watch the children, they're very straightforward. You immediately understand what they want. Дети в своем поведении они очень прямолинейные. Вы сразу же можете понять, чего они хотят. I'm hungry. Я хочу есть. Want to eat something. Я хочу поесть чего-нибудь. If you don't give it, they cry. Если вы не дадите им, то они будут плакать. Very clear. Everything is very clear and simple. Во всем полная ясность. But when they grow up. Но когда они подрастают, then you cannot figure out what they want. Тогда уже сложно понять, что же они хотят. The mind becomes more and more complex, complicated. Ум становится все более и более сложным и изощренным. And staptam means baby Krishna, the child Krishna is so proud. И слово staptam, что этот ребенок Кришна такой гордый. He doesn't bow down to anyone. Он ни перед кем не склоняется. Yes. Да. Yes, because there's nobody to bow down to. Krishna is the supreme Lord. Поскольку нет никого, перед кем Кришне нужно было бы склоняться, поэтому так и есть. Even the most powerful demigods, they all bow down to him. Поскольку даже могущественные полубоги все склоняются перед ним. So that is not pride. Поэтому это не гордость. It's a natural position. The supreme personality of Godhead. Это естественное положение верховной личности Бога. Panditamaninam is always honored by highly knowledgeable personalities.
Пандита Манина, то есть что ему всегда выражают свое почтение мудрейшей личности. Что те, кто знают абсолютную истину, всегда поклоняются Верховному Господу. Мартья или мритью, это слово означает смерть. So this is Lord Indra. He wanted to point out that this talkative small child Krishna, he's just an ordinary human being which has to die. Вот этим словом Индра указывал на то, что вот этот маленький болтливый ребенок это просто какой-то ребенок, которому однажды придется умереть. But Martyam, they explain, no, is exactly the opposite. Но они объясняют, что Мартьям означает все наоборот. Lord Krishna's transcendental form is eternally free from death. Что эта трансцендентная форма Господа Кришны вечно свободна от влияния смерти. So in this way they turned all these insulting, harsh words of Lord Indra into glorification of Krishna. И таким образом ачарьи перевернули все оскорбительные слова Индры в прославляющие слова. So Lord Indra, he became so disturbed and so angry. И вот Господь Индра был этим так обеспокоен, был так в таком гневе, that he immediately called his Samvartaka cloud. Что он тут же призвал свое облако Самвартака. It's at the time of devastation of the universe, and this cloud is being sent by Lord Indra. Поскольку в момент уничтожения Вселенной Господь Индра присылает такое облако. And it showers torrents, not drops of rain, but trunks of rain. И это облако, оно из себя испускает не просто капли дождя, а это струи дождя. And in no time, the entire Vrindavan area was drowned in water. И в очень быстрое время вся территория Вриндавана просто была, она потонула в воде. He could not see the difference between the hills and the land. Больше уже нельзя различить, где земля, где холмы. And at the same time, there was a very, very strong storm. И одновременно с этим происходил очень сильный шторм. And all the inhabitants of Vrindavan, they were shivering because of cold. И все обитатели Вриндавана дрожали, поскольку им было холодно. And then Lord Krishna performed his pastime. И при этом Господь Кришна совершал свои игры. With the left hand, левой рукой, just to demonstrate to Lord Indra, просто чтобы вот продемонстрировать это Господу Индре. Because right-handed persons normally they lift anything heavy with the right hand. Поскольку обычно любой человек, он что-то такое значимое, тяжелое, поднимает правой рукой. Even some iPad like this, you have to lift like this. Даже вот iPad надо так вот поднять. But Krishna, he lifted an entire hill, Govardhan Hill, with a small pinky of his left finger. А Кришна, он поднял целый холм Говардхана мизинчиком, своим красноватым мизинчиком левой руки. Try to do this with this little device. Вот даже попробуйте с этим маленьким устройством, как поднять это, удержать так мизинчиком. Doesn't work. Не работает. But Krishna did it. А Кришна это сделал. Entire hill, large hill, with the left pinky of his left hand. Огромнейший холм поднял красноватым пальчиком левой руки. And all the inhabitants of Vrindavan, they took shelter underneath. И все обитатели Вриндавана приняли прибежище под ним. And then Lord Krishna, he released his Sudarshan chakra. И затем Господь Кришна выпустил Сударшана чакру. With such a speed it circumambulated the entire area that all the water began to dry up. И она, Сударшана чакра вращалась с такой невероятной скоростью, что просто-напросто высушивала всю воду, которая там была. And Yoga Maya also sent, she has a special potency. Более того, у Йога Майя, у нее есть особая сила, особое проявление. That it protected Lord Krishna, although he was walking before he left at Govardhan Hill, he was checking out the entire area, and in the midst of the torrents of rain, not even his turban became wet. И более того, она вот проявляла, вот это Йога Майя, такое проявление, что Господь Кришна, он прогуливался до того, как он покинул холм еще по территории и осматривал ситуацию, что происходит прямо посреди вот этих потоков дождя. И благодаря этому влиянию
Гамае, ни его тюрбан, ни его одежда не намокали. He remained completely dry. Он все время оставался полностью сухим. So when Indra saw all these things, когда Индра увидел все эти вещи, he remained completely dry, although walking through the rain. Он остается полностью сухим, хотя при этом находится под дождем. Lifting Govardhan Hill. Он поднял холм Говардхана. Then something dawned at him. И вдруг на него снизошло озарение. Maybe that child is not just an ordinary human being. Может быть, все-таки этот ребенок не является обычным человеком. Perhaps some powerful demigod, mystic yogi. Может быть, какой-то могущественный полубог или мистический йоги. Or или maybe even Lord Vishnu himself. А может быть, сам Господь Вишну? So Indra became very, very much afraid. И Индра очень-очень испугался. If this would be a fact, поскольку если бы это было бы в самом деле так, the obvious symptoms are there, поскольку, в общем-то, все очевидные признаки там есть, even yogis, they have to grow up in order to be able to exhibit mystic powers. Поскольку даже йогам нужно вырасти для того, чтобы проявить какие-то мистические силы. They cannot do it as a child. Они не способны делать, когда они еще дети. So that would mean I committed a great, great, grievous offense against the lotus feet of Krishna. И он стал думать, что это тогда означает, что я совершил величайшее оскорбление от стоп Кришны. He became so much afraid of the reactions. Он так перепугался грядущим реакциям. And Indra used his intelligence. Тогда Индра воспользовался своим разумом. Now what shall I do now? Что же мне теперь делать? And Indra, he knows that the Surabhi cow is very dear to Krishna. И Индра знал, что корова Сурабхи очень дорога для Кришны. Let me go to her and take shelter. Давай-ка я пойду к ней и приму у нее прибежище. Lord Indra went to Surabhi cow. Господь Индра отправился к корове Сурабхи. Explained the whole situation. Объяснил ей всю ситуацию. And she confirmed, yes, you committed a great, great offense against the Lord. И она подтвердила: да, ты действительно совершил величайшее оскорбление в адрес Господа. Immediately go and fall at the feet of Lord Krishna. Тут же отправляйся и пойти в стопы Господу Кришне. Make sure that your helmet is touching the ground. Убедись в том, что твоя корона, твой шлем коснется земли. This is what Indra did. И это то, что сделал Индра. With a Surabhi cow in front of him, he went to Vrindavan. Он сделал так, чтобы корова Сурабхи шла впереди него, и таким образом он пошел в Вриндаван. And of course, Lord Krishna was very grave. Конечно же, Господь Кришна был очень серьезен. Was everything Он знает все. But when Krishna saw Surabhi cow, но когда Господь Кришна увидел корову Сурабхи, his mood changed. Его настроение поменялось. He felt so happy. Он был очень счастлив. He started smiling. Он начал улыбаться. Surabhi cow bathed Krishna with her milk abhishek. Корова Сурабхи омыла Кришну своим молоком, то есть абхишека. And then Lord Krishna, he looked a little bit further. Затем Господь Кришна посмотрел, а что там дальше? There's this Indra. Вон этот Индра. Indra immediately fell to the ground. Индра тут же упал на землю. And he has eyes all spread all over his body. На всей поверхности его тела расположены глаза. They were all shedding tears. И из них из всех шли слезы. Tears of regret. Это слезы сожаления. And tears of joy. И слезы радости. Because he had Lord Krishna's darshan, which is extremely rare. Поскольку он получил даршан Господа Кришны, который является чрезвычайно редким. So he also performed abhishek with the tears of his thousand eyes, like a fountain. И он тоже выполнил абхишеку, но только своими слезами, которые исходили потоками, фонтанами из его множества глаз. And because Lord Indra, he is the king of heaven. А поскольку Господь Индра является царем рая, all the other principal demigods, they also came. Все другие основные полубоги также появились там. And they all began to worship Lord Krishna. И они все начали поклоняться Господу Кришне. As he manifested that special form of Govardhan Hill. В том, что он проявил свою
форму, как холм Говардхана. On top of Govardhan Hill, Lord Krishna manifested a gigantic form. На вершине холма Говардхана Господь Кришна проявил гигантскую форму. And they all offered worship to that form. И они все предложили свое поклонение этой форме. Offered tons and tons of wonderful foodstuffs, sweets. Они предложили множество тонн разных продуктов, сладостей. And Lord Brahma performed the Abhishek. The arti ceremony. Господь Брама провел церемонию Абишеки. Using a very opulent chamara. Он использовал очень ценную чамару. Studded with valuable gems. Которая была украшена множеством драгоценных камней. Nanda Maharaj, he was not present at that time. А в этот момент там Нанда Махарадж не присутствовал. Krishna's arrangement. И так это было устроено Кришной. Because he did not want his pastimes to be disturbed. Поскольку он не хотел, чтобы его игры были чем-то обеспокоены. Nanda Maharaj would see that, what is my child? Поскольку Nanda Maharaj... Who is my child? He would immediately think. Поскольку если бы он это увидел, то он бы подумал, кем тогда является мой ребенок? So when the arti ceremony was being performed, all the demigods left, then Nanda Maharaj returned. И таким образом, когда церемония арати была проведена, полубоги покинули это место, там появился Нанда Махарадж. And he noticed the paraphernalia lying all over, being spread out. И он заметил, что повсюду были разбросаны вот эти параферналии, эти принадлежности для поклонения. And he asked Krishna in the cowherd voice, what is this? И тогда, естественно, он спросил мальчика пастушков, а что это? This big chamara with all the jewels, with the studded gems, where does it come from? Что, а, что это есть? Вот это огромнейшая чамара, вся украшенная драгоценностями. Что это? Oh, there was a four-headed man. He came and he used it. А, тут появился четырехглавый человек, и он использовал это? Nanda Maharaj would go with that. That sounds strange. И Нанда Махарадж подумал, о, это как-то странно звучит. And what is this? А это что? Oh, that's another item. A five-headed man came and he used it. А вот этим предметом пользовался пятиглавый человек, он этим пользовался. Панчамука, Lord Shiva. Панчамука, Господь Шива. So in this way, at the end, Nanda Maharaj thought, anyway, they're just fantasizing all these children. И в конце Нанда Махарадж подумал, ну, эти дети постоянно что-то там фантазируют, придумывают. Now let us all go home. Ладно, все давайте пойдем домой. Like this. Таким образом. So this way Lord Krishna performed this wonderful pastime of Govardhan, puja Govardhan Lila. Таким образом Господь Кришна провел эту удивительную игру Говардхана Пуджи. Шрила Прабхупада described this particular pastime in a wonderful way. In the Krishna book. Шрила Прабхупада прекрасным образом описывает эту игру в книге «Кришна. Верховная Личность Бога». And we are celebrating this pastime today. И мы отмечаем этот праздник сегодня. Also we prepared a Govardhan Hill, small Govardhan Hill. Мы также приготовили маленький холм Говардхана. It's usually made out of sweets. Который обычно готовится из сладостей. It's being offered to Krishna. Он предлагается Кришне. And then we accept the remnants. И затем мы принимаем остатки его. And chanting Hare Krishna as much as possible. И как можно больше поем Харе Кришна. And we can take advantage and pray to Lord Krishna. Мы можем воспользоваться преимуществами этого и помолиться Кришне. That may He bless us to also one day realize and act accordingly that He is the supreme worshipable. Supreme personality of Godhead. Чтобы мы также однажды пришли к этой реализации и поняли это, что он является верховной личностью Бога. Hare Krishna. Giri Govardhan ki Hare Krishna. Да, небольшой.